А спонсор сегодняшнего ролика — сайт Е-каталог, твой лучший помощник в поисках самой низкой цены на любой волнующий тебя товар. Допустим, мне нужны наушники, я клацаю по ним и вуаля, предо мной куча фильтров и подбор по параметрам, где я могу задать цвет, производителя, цену и многое другое. Ну и плюс ко всему есть еще отзывы покупателей, фото товаров и видеообзоры. В общем, советую пользоваться всем, кто не хочет переплачивать лишние бабки. Ссылка, как всегда, в описании. Ну что ж, дорогие друзья, поскольку именно я стал причиной того, что большинство моих подписчиков приобрело себе данные кроссовки, то, наверное, во многом именно на мне лежит ответственность за то, что они невозможно скрипят, тем самым предоставляя дикий дискомфорт, скажем так, моим подписчикам. Так вот, именно поэтому сегодня я и решил разобраться с этой проблемой. Что же сделать, чтобы наши монархи перестали скрипеть? Но у меня есть только один выход из этого положения. Это купить паленые монархи. Потому что там нет баллонов, а естественно нет и скрипа. Ну да ладно, если вдруг вы не поняли, то это была очередная несмешная шутка от Макса. Ну окей, давайте серьезно. Вот реально, давайте просто возьмем и серьезно разберемся в этом вопросе. Итак, прежде чем его устранять, собственно говоря, сам скрип, мы должны понять, в чем заключается суть данной проблемы. А заключается она в том, что наш любимый баллон в некоторых местах отслаивается от эвы, тем самым происходит скрип. Понятно, да? То есть, если два каких-то предмета трутся друг от друга, естественно, они скрипят. Это как ржавый подшипник, который, если не смазать, он будет скрипеть. Но если его пропитать каким-нибудь маслом, либо солидолом, он, естественно, перестает скрипеть. Так вот, по такому, собственно, принципу мы будем решать сегодня и нашу проблему. Поэтому, ребятки, усаживайтесь поудобнее, ибо мы уже начинаем. Итак, с чего же мы, собственно, начнем? А начнем с того, что извлечем стельку из того кроссовка, который скрипит. Если скрипят оба, конечно же, извлекаем из двух. А поскольку стельки у нас в монархах приклеены, то вам придется знатно постараться. Я вот постарался и пиздец ее как покоцал. Но да ладно, это не страшно, с ней ничего не случилось. Подумаешь, там отрывались немножечко кусочки. Так вот. Это нам пока не нужно, это нам тоже пока не нужно. Выбрасываем стельки, и что мы видим внутри? Внутри у нас здесь просто тканевая подкладка. Итак, берем, сгибаем монарх, прослушиваем, где у нас больше всего скрипит, и, собственно, приступаем к делу. Для этого нам понадобится присыпка. Обычная присыпка либо для ног, либо детская для попок. Итак, сегодня у меня это Johnson's Baby стоимостью примерно $3,5 и обычная самая дешманская присыпка для ног стоимостью, наверное, $0,5. Короче, сколько бабок есть, то и покупайте. Я вот лично решил, что Johnson's Baby все-таки подойдет чуть-чуть получше, потому что он все-таки импортный товар, все дела. А, она у меня уже открытая. Так вот, что мы делаем? Мы берем и вот этой присыпочкой, собственно, посыпаем всю вот эту вот стелечку тканевую, подкладочку. Вот так вот насыпаем, не жалея, небольшим слоем. И, собственно говоря, на этом все. Получилось у нас из этого вот что, как будто бы посыпали мукой. Дальше, подай мне, пожалуйста, стельку. Мы берем и возвращаем на место стелечку. Бэц, бэц, бэц. И все, ребяточки, мы просто ходим где-то, ну не знаю, пройдите в них километра пол, и вы заметите, что скрипа больше нет. Серьезно, ребятки, этот способ достаточно многим уже помог, поэтому попробуйте и вы. Берете обычную присыпку, либо детскую, либо присыпку для ног. Комфорт называется. А это Johnson's Baby. В общем, сколько бабок есть, то и покупайте. Засыпаете туда под стельку, стельку обратно возвращаете и ходите примерно, ну, не знаю, походите полчасика, и я думаю, что скрип должен уйти. Но если вдруг этот способ вам по каким-либо причинам не помог, то обращаемся за помощью к WD-40. Не знаю, я отдал за нее $5, но вы можете найти у бати в гараже. Что мы делаем? То же самое. Поднимаем стельку. Бэц. Вставляем вот эту пипирку. Сейчас попаду. Не ссыте.
О, вставил. Но если вдруг в батином гараже такой херни не завалялось, то можете идти в ближайший магазин с запчастями автомобильными, и там она по-любому будет. $5, еще раз повторяю. Так вот, смотрите, что здесь написано. Устраняет, мать его, скрип. Вот просто, мать его, устраняет скрип, как будто это было создано прям для наших монархов. Что мы делаем? Мы берем и вот так вот прям все там смачиваем этой хуйней. Не жалеем, там где скрипит больше всего, вот так вот пшикаем и все. Конечно, будет немножечко подванивать, немножечко вы их там поставите, пусть выветрится. И все, собственно. Также хуярим туда стелечку. И ждем 5 минут, потом обуваем и идем их расхаживать. Так что, ребятки, второй способ, я думаю, уж точно должен помочь всем. Ну вот и все. Вот так вот за $5 можно решить проблему скрипения монархов. Если вдруг вам не помогли два способа, то, естественно, напишите об этом в комментариях, что, мол, вот, не помогло, то я, естественно, запишу вторую часть, и я все-таки решу проблему всех. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, на мой инстаграм, потому что именно сейчас там проходит розыгрыш, в котором ты просто обязан поучаствовать. Ну и все, носите монархи. Спасибо за просмотр, всем удачки, всем пока.